Всем привет, с вами я на канале Диануська. У меня, короче, для вас новости. Я буду стараться, конечно, видео снимать для вас, буду стараться. Да, ветрянкой заболела. Но я буду стараться вам снимать видео. Гигантский плюс и гигантский минус. Плюс, не надо ходить в школу, ай, кайфовать. А у меня даже 2 минуса жирных. Я не смогу гулять. Мне надо после болезни это все сделать, по которой я пропустила. Могу недели, а даже недели 2. Кайфовать буду. А когда выздоровлю, то нет. Может мне притвориться, типа я еще болею? Ай, короче, не, родители сразу заметят. Пледиком тепленьким смотрю в окошечко себе. Только для этого надо увеличивать камеру, чтобы посмотреть в окошечко.